Всем привет, друзья! В общем, столкнулся с такой ситуацией. Ехал по дороге, мне что-то застучало под моим левым колесом, поэтому будем сейчас снимать колесо и смотреть, что не так с ходовкой. Достаем домкрат, крутим, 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 крутим. Далее снимаем колпак, заметьте, оригинальный. Далее уже диск, само колесо. И вуаля, вот она причина стука в ходовой части. Вот, это получается тяга отсоединилась от стабилизатора. Теперь я поставил домкрат под рычаг пятишаровая и поднимаю ее на таком уровне, чтобы тяга сравнялась со стабилизатором. Далее нанес литол на стабилизатор и одеваю тягу уже на сам стабилизатор. Вот он защелкнулся, но не до конца. Теперь подбиваем его. И мне тут помощник подсказывает. О, еще глубже сел. Да? Сел глубже. Все. Далее опускаем ступицу. Одеваем колесо. Одеваем колпак. Оригинальный. Ну и все, конец видео. Тут должна играть крутая музыка. Вот он мой круз. Всем пока. До скорых встреч. Подписывайтесь и ставьте лайки.